Пиццерия «Камин» называется. В Волгодонске, это куда мы приехали в гости. Это вот один из залов так выглядит. Другой зал выглядит так. Есть еще второй этаж, я сейчас покажу вам. Вот этот зал с мягкой мебелью облюбовали мы. А это вот уголочек такой. С лилиями. Сейчас на второй этаж поднимемся. Это зал второго этажа. Уютный, но самый малолюдный зал. И вот уже вечер. Мы прощаемся с пиццерией. Спасибо за приятный отдых.